Это видео посвящаю своему телеграмму. Тут вы можете все узнать про аниме и посмотреть аниме. Тут как можно заходить в группу, которая смотрит аниме и хочет посмотреть что-то новое. И таким людям, которые хотят просто посмотреть какие-нибудь сериалы. Это тоже сюда. Так я скоро изменю это название, а то на меня уже бесит. И поэтому я жду вас всех. Пока в этой группе только 2 участника. И я, и это не любовь. Это не любовь, это там что-то такое. Прикинь, я такую знаю. И поэтому хочу, чтобы вы перешли в мою группу. Ссылки не оставлю, потому что мне, как всегда, лень. Или просто я ленивая жопа. Или просто я это не знаю, как это делать. Всем пока и до встречи в моей группе. Если кто-то не ленивая жопа, как я.